Hello, I am Doctor. Каждый утром это моя молитва. Звезда, которая 3 раза больше Солнца, конец ее эволюции. Это коллапс. Сила тяготения всей массы превосходит электромагнитную силу атомов в области, вызывает сжатие внутри. Если звезда очень массивная, коллапс продолжится до образования черной дыры. Она настолько искать свойства, что не бирбится даже спят. Она уменьшается, такой. И атомы, даже субатомы частиц буквально сжимают в пространство, уменьшающее пространство. Что в итоге? Что мы имеем в конце? Пространство переменная сингулярности. Пространство и время разрешаются. Если попробовать теорию Пиноза к себе стороной, если Эйнштейн правда, бесстранная разрешается. Если я повернут время, стороны уменьшится. Если я прокручу процесс обратно, стопи, понятно, что произошло в начале времени. Времени как такового бесстранная становится меньше. Она уплотняется, она нагревается. Стрелки бегут назад. Именно стрелки бегут назад. Что ты делаешь сейчас? Отматываешь стрелки? Отматывай. Я не могу. Тебе предстоит долгий путь. Отматывай. Я упаду. К началу времени. Тебе предстоит долгий путь. Отматывай. Пока не 빠지는 그네. Singularnosti. Профессор сказал, тогда стинкрадан. Пространство переменная. черная дыра 부질바이시. И возникает бесцельная. Профессор сказал, дальше. Стивен Хокин сказал, дальше куда? Разделение бесцельная. Не развивать теорию математически. Такой E = MC 제곱, F = M이라고 해서 но он 쉬어. Толкай. Как можно сели? Толкай. Я толкаю же всех сил. Ну, почему? Давай. Раз, два. 쉬어. Четвертый палец. Четвертый прищепка. Это боковой амиотрофический склероз. Это прогрессирующее неврологическое расстройство, воздействующее на клетки мозга, которое отвечает за основную месячную активность, такую как говорение, глотание, дыхание, хождение. Сигналы, которые нужны, должны получить вместе, искажают постепенно.
Результат медленнее разрушения вещи, отрыхления. Современном способности контролировать произволие движения тела теряется совсем. Я боюсь тебя осталось 2 года силы. Я ни с чем не могу помочь. А с мозгом что? Мозг не пострадает. Буду будешь думать как раньше. только. Никто не узнает о чем. Мне очень жаль. Не напрягайтесь. Это все слабо научен слова научнее. Больше есть. Научный центр сердечно-сосудистой хирургии. Я учил это в Москве. Например, если бремя и антибоди есть, так там есть бронирование артерий. И запрещение артерий, значит, как Стив Хокинг, углеводы, сбор неврологии. Или так, углеводы, да? Углеводы и жир. Это сбор. Это запрещение артерий. Я учил эхокардиография с доплерометрией исследования на аппарате GE-PVD-S5. Это фамилия, имя, отчество и чин рождения. Такой первый начинает, это дуга есть, да? Если попробовать эхокардиографию, можно смотреть дуга. Дуга пульсация лисаже есть. Правая артерия есть. Правее артерия есть. Правая артерия это брахиоцефалик артерия. И правее артерия это common carotid artery и subclavian artery есть. Если я заметил, два dimension, тогда можно смотреть состояние створок противофазе, это эутальный клапан, это можно большое или нету. Или можно смотреть большой синус, или плег, и атером, и coarctation of aorta. Если я нажму color свети, тогда можно смотреть это patent Dr. Arterius или скорости и граф. Красный и потом синий. Если там есть PDA, если я нажму кнопку pulse wave, потом еще здесь это pulse wave, можно смотреть такой. Если я measure, потом здесь можно смотреть проверить сколько скорости и граф. Тогда это потом, если я поменять сюда, это сторон здесь angle есть. Здесь второй ли, потом 3, второй intercostal space 3D. Здесь можно проверить parasternal long X view 330 degree. Если я нажму кнопку 2 dimension, можно смотреть состояние створок в противофазе аутальный клапан и митральный клапан. Если здесь я cursor аутальный клапан можно смотреть
эуталик клапан. Так, бриллиант такой. Систолик, диастолик, систолик, диастолик. Можно править желудочек, потом аорта, потом левый желудочек. Это правый желудочек, это 25 сантиметров. Это аорта 30, это левый продолжать тоже 30 сантиметров. Потом 나중에 그놓고 two dimension 이 at last месте mitral клапан, 나중에 이제 M mode. Тогда можно смотреть как M shape такой. И можно, если это P shape, тогда это значит mitral stenosis. Потом разумеется two dimension можно смотреть корида тендиновой месте, тогда можно такой shape. Можно проверить ejection fraction. Нормал это 5 или 7,5. И если меньше 30, это значит опасности. Потом я поменял это пробу 320 degree. Тогда можно проверить right ventricle inflow view. Здесь можно смотреть так, этого shape. Если two dimension можно посмотреть состояние стопорок противофазы трикуспид клапан. Если нажмите color свети, можно смотреть деградация. Так, здесь немножко есть, еще человек есть, старый человек еще есть. Если pulse wave нажмите, тогда я можно смотреть такой, как одинаково, mitral клапан. Если major находится, это здесь можно смотреть, проверить 2,4 мм HG, как инфервена кава 5. Потом здесь 90 из направо налево, около 60 degree. Тогда можно проверить легочный клапан. Если нажмите dimension, можно посмотреть состояние створок по противофазе. И можно, если color нажмите кнопку, тогда можно смотреть systolic из клапан, то правый, левый, легочный и артерия и синий свет. И left, right is right ventricle, легочный артерия. Но is правый предсердие, правый желудочек идет систолику премия такой. Но это большой старт. Правый предсердие очень большой, если систолик премия. Поэтому из инфервена кава, супервена кава идет клап to правый предсердие. Можно смотреть это красный спектр. И если там есть PDA, можно смотреть из легочной артерии. Если ASD есть, можно смотреть правый, левый предсердие, то правый предсердие можно смотреть. Если я нажму кнопку pulse wave, потом это находится легочный клапан, можно посмотреть такой shape. Можно здесь измерять
10 it бачачи is millimeter hg. Если acceleration time is 130 108 поменять, значит легкость давления есть, например, 20-25-30. Потом можно меньше смотреть митральный клапан, как фиши маус. Если это меньше 1,5 сантиметров, значит митраль стенозис. Если меньше, можно посмотреть Джонни А.И. гипокинетики. Если здесь А.И. гипокинетики, значит там есть hibernation или stoned место. Потом проба 나오지자 epical four chamber view, размечи two dimension можно посмотреть. Правый левый желудочек, правое левое продолжайте не равсинно. Если правый продолжайте равсинное, это значит есть. Если левый желудочек очень толстый, значит там есть VSD. И здесь можно проверить, как ejection fraction is two dimension take holes. Можно проверить ejection fraction is the Simpson method. And the diastolic volume and systolic volume минус, так это можно проверить. И если нажмите кнопку color, тогда можно посмотреть регулятация или AST, VST можно посмотреть. Потом, если я нажму кнопку Pulse Wave, можно посмотреть, это такой. Здесь можно проверить gradient, pressure gradient, митральный клапан, это 5 или 10 сантиметров. И root 2, это значит, это pressure time и 220 на pressure time, это значит митральный стенозис. И можно еще раз проверить НА, значит нарушение. Если как моя НА 0,7, значит нарушение диастолической функции левого желудочка. Потом это проба находится apical 5 chamber view. Можно посмотреть aortic клапан, pressure gradient, это значит 40. И можно посмотреть это аспекты регулятация. Если систолик премия, граф идет не только аорта, если левый продолжается, значит митрали и регулятация. И когда премия митрали это начинается isopolemic construction time. Это премия пока не открыто аортальный клапан, но уже закрыто это митральный клапан. Но здесь митральный регулятация, значит регулятация есть, это значит isopolemic премия, там есть регулятация. Если диастолик премия, это пока нет открыто митральный клапан, но уже закрыло это аортальный клапан, это значит премия isopolemic relaxation time. Здесь премия, там есть регулятация, это значит аортальный клапан регулятация. Но из epical four chamber view, если это пробует 300 идет, это значит мы можем смотреть epical 3 chamber view. Если 330,
можем смотреть left ventricle inflow можем посмотреть. Если проба находится сабстана, потом можно посмотреть импирию пенакаева. Если размер 2 сантиметров, поменять асцентр, значит из 10 мм HG до 5 мм HG поменять давление. В конце концов, если правый левый желудочек, правое левое продолжается там нарушение, но у меня есть NR 0,7 значит нарушение диастолической функции левого желудочка. И зоны и гипокинетики нет. Гипоксия, например, там есть водорода и кислород. Водород это женские слова, это кислород, это мужские слова. На свете там есть, мы говорили, это электромагнитная сила или сила тяготения есть. Как? Там две водороды плюс 2 кислорода будет одна гелия или энергия. Энергия это электромагнитная сила или сила тяготения. Но, например, у меня есть много клетки есть. На клетке там есть энергия биохимия. Энергия биохимии. Это, например, две водороды плюс 2 кислорода будет одна вода и один кислород и ATP. ATP поменять ADP и энергии и кальциум. Это энергия что? Это энергия из биохимии. Так, но это не важно. Там перегородка, это сердце перегородка есть. Предсердная перегородка. Между предсердная перегородка и междурожковая перегородка есть. Но интактный. И узкий аорты есть. Если узкий аорты там толстый, это значит hypertrophic obstructive cardiomyopathy. Если узкий легочный, это значит tetralogy failed. HOCM там идет SM 운동, SM movement. И tetralogy failed это первый, там есть VSD и аутальный клапан riding и легочный артерия меньший старт, так упражнение. И потом правый желудочек большой. Правый желудочек большой, толстый такой. Эпстайн, там есть, например, ASD такой. ASD, Эпстайн, аномалия, это много проблем есть. Но в конце концов, узкий аорты не упражнение. Но перикардиологист кост есть para retrolateral stinke правого желудочка. Заключение. Да. Желудочек кост нормальный и печатать и печатать. Но если 100 или 2000, это проблема много. Заключение. Первый, у меня есть минимальная кост есть para retrolateral stinke правого желудочка. И NA 0,7 значит нарушение диастолической функции левого желудочка. И 3 госпитали там минимальная регуляция есть, это нормально. И упражнение немножко есть митральный клапан и
Два trabecular ist Levi-Logica. Это Джин исследования, это подписи. Это обычно я говорю, это слова научные. Но другое слово есть, например, слово о аннотации, слова аннотации. Например, поэма Пушкина. Поэма это слово аннотации. Много слов аннотации есть. Поэма Пушкина там если жизнь тебя обменит, не печалься, не сердись. Это все слова научные. Пуджин унения смирись, джин веселья пер настанет. Сердце в будущем живет, настояние унилось. Ше мгновенно пройдет, что пройдет, то будет мило. Это обычно слова аннотации. И другое есть. Например, песня это Стинкарази или Million Rose или Ликазавения Йокьола, Сильвиль художник один. Это песня, но это Million Rose. Это для любовь. И для любови. Это, например, для мира, для мира. Есть русская водка или песня про зайца. Это война и мир. Война это катюша или мир. Война это тоже журавли. Здесь многие слова аннотации есть. Это и слова научные, я нужно каждый день помнить эхокардиография или ЭКГ или лекарства или лаборатория. Лаборатория это очень важно. Это карта, да? Карта. Внутри карты там много потасиум. И это здесь есть содиум. Содиум идет внутри карта, тогда начинается импульс. Импульс начинает. И если содиум идет внутри, тоже вместе идет кальциум. Но это временно нужно потасиум выхода нужно. Но если дигитализ истопат, это потасиум не могу, тогда такой очень силу миша. И импульс не идет. Это артемия лекарствия. Но если vessel и артерия и вена, если там много потасиум есть, это эстос есть. Это важно. Поэтому, если 35 и 5.30, 5.30 это нормально. Если больше 5.3 это плохо. 5.7 это значит CRF. Если 5.3 и 5.5 нужно
очень хорошо блюдо. Нельзя так нельзя другое банана такое нету. Нужно diet tactics. Если 5-5 ну, это экеге поменять QR интервал, это 400 миллисекунд, это меньше старт. Это лекарство нужно HSO3 и это социум дикарбонат и потасиум дикарбонат нужно. Если из систой и сим, это нужно премия инсулин и глюкоз или эпинефрин, тогда это поменять. ATP до ADP это кальциум идет, кальциум, это потасиум внутри клетки. И если больше, чем это нужно диализис или CaCl2. Это очень важно. Поэтому внутри потасиум и это социум и кальциум, магнезиум очень важно. Это лаборатория. Каждый утром такой мне нужно первый научная слава и слава Анататии. Это мой балетва утром около час или 100 минут.